Надо в на карток. На Может быть. Пойдемте Сейчас я Я просто не хочу вам говорить. Я конкретно этим не занимался. Концентрировались и потом расходились. Они все знают. Все знают, кто работает по нашей системе. Спасибо. Значит, еще раз. Скажите, пожалуйста, какие программы уже... с У нас проведено два совещания, в которых мы в принципе подошли к тому, что нам тоже надо иметь соглашение такое. Совещание было проведено и, в принципе, все с пути решения последствий каких-то чрезвычайных ситуаций. Значит, проведено буквально, вот я ехал, но ну, тоже молодое министерство. То есть они там нет еще четко сформировано, там есть уже что. из этой структуры у нас созданы указывал. Вот. И еще у нас есть ну, который, в принципе, тоже здесь у вас не Мы выяснили такого центра, который бы решал вот эти задачи, с которыми можно было бы взаимодействовать. Специалисты, которые должны поработать вот, с вашим министерством, в том числе и на региональном уровне. Вот уже в Черниге тоже было подобное совещание, кстати, какие задачи, прежде всего, вот, то, что было сказано по ну, понимаете, как буквально решать завтра. Естественно, есть задачи, которые мы можем решать только через определенное время, потому что нет методик, понимаете? Методик таких, которые были вот четко сертифицированы, как называется, методик, пока исключить, ну, максимально исключить субъективные фактор. Тогда, в том числе, вот, я думаю, на региональном уровне мы на вот, местах и задачи тех, которые вас интересуют, более-менее ясно. Да, для региона, <связь> для да. тебя... регионов. <связь> пожалуйста, представьте, что для вас. Самарина проявляет э, морской порт Мариуполь по ледовой обстановке Азовского моря. Скажите, пожалуйста, к кому можно обратиться, чтобы взять эти снимки и хотя бы... И еще, если вас интересуют данные, а мы, э, мы уже законодательно, так сказать, прописаны некоторые постановления, нужна методика, методика еще, нужно проверить, насколько это все действительно так, а чтобы методику такую не дарить в практику повседневную, там Переложить? Узание космических услуг технологии, хозяйственной деятельности, управления природоплодками. Начальник... А вот седой, да, самый главный? Да. начальник главного управления экономики